Меня зовут Евгений Иван, я а Расскажите, пожалуйста, как вы финансируете да, вот эту область? И вот почему вы здесь, собственно? Финансируют никак, мы, в принципе, уезжаем везде, куда бы либо. Но сначала хотим свои деньги, а потом нам их обещают в на течение полгода, до несколько месяцев. Было, было такое, что даже и год нам не давали. Мало того, что деньги выделяют 50-60 тысяч, чтобы мы ели. Ну, я знал, какие деньги нужно и их нет. Тренеру всегда приходится искать долг. Ну, мало того, что он получает 2-3 тысячи гривен в месяц, плюс еще к этому на всю команду, там, 15, к сожалению, надо где-то найти, а потом их нужно вернуть. И денег нет. Абсолютно. То есть я вот буквально в 20, 26 числа Вы обращались в министерство, вы узнавали, с чем это связано, почему не финансируется? Нет денег. Нет денег, значит. А есть еще кто-то, ну, представители здесь каких-то вот... Хорошо, там здесь нет, но... Ак можно найти таких очень много. По всем, сколько это связано. А по всем Такое творится. Спасибо.